В тот декабрьский вечер девушка услышала сначала вой, потом лай, переходящий в визг. Она сразу же выбежала на улицу, где увидела стаю бездомных собак, загнавших в ее палисадник Чау-Чау, который потерялся. Они обступили бедного песика и пытались напасть на него с разных сторон. После того, как девушка крикнула, стая разбежалась в разные стороны, а Чау-Чау не сдвинулся с места и остался сидеть в снегу, вжавшись в угол дома. Девушка подошла к напуганной собаке, позвала ее ласково, и та потянулась, понюхала спасительницу и пошла за ней следом в ее дом. Девушка внимательно осмотрела пушистого зверя и поняла, что ей нужна помощь. Потому она обратилась к нам, чтобы мы отправили песика в ветеринарную клинику и оплатили прием. Питомец напоминал с виду мягкое рыжее облако, однако ситуация с его шерстью была печальной. О его шубке уже давно никто должным образом не заботился, а сам песик забыл уже, что такое вычесывание и ласковые почесывания за ушком, так как большие колтуны шерсти были по всему его загривку. Они причиняли боль пушистику, тянули и прели внутри, а под ними уже был дерматит из-за того, что они все время прели. В течение нескольких часов грумеры корпели над бедолагой, расчесывали, стригли, брили все, от чего нужно было избавиться, но при этом они старались максимально сохранить шубку песика, ведь на улице были сильные морозы. После всех процедур по уходу Пушистика осмотрел ветеринар, и оказалось, что это молоденький кастрированный малыш, и причем совершенно ничего не видящий. Вы только представьте себе, совершенно слепой песик скитался улицами. Он был беспомощен и слишком доверчив, при этом ничего не видел, но смог все же выжить. Вероятно, его охранял все это время ангел-хранитель. После приема у офтальмолога нам все стало ясно. Один глаз Чау-Чау был уже давно слеп, а второй закрыт третьим веком. За него мы и собирались бороться. В течение 2 часов врач делал операцию на глазах. Один пришлось убрать, чтобы он больше не беспокоил собаку, а на второй была сделана очень сложная операция по пластике и коррекции век. В это время девушка расклеила объявление по всему району, где был обнаружен песик. И тут нам стало известно, что его часто видели с пожилой женщиной, которой не стало больше месяца назад. То есть бедолага после потери хозяйки много дней бродил по улицам, может быть, ища ее среди случайных прохожих, встречающихся на его пути. Он прижимался к ногам, нюхал руки, но нигде не было родного запаха. Так и шел песик дальше, не видя ничего вокруг, лишь тьма сопровождала его. Сейчас малыш на передержке у опытного волонтера. Лечение продолжается. Когда он восстановится полностью, тогда мы и будем искать ему новый дом.